Друзья, рад всех приветствовать. Меня зовут Михаил, эксперт компании Спортмастер. Сегодня на обзоре горелка от бренда Следопыт. Модель называется маленький костерок. Размеры 8,5 на 8,5 и на 9 сантиметров. А вес ее составляет около 185 грамм. Для туристической газовой плиты очень неплохой показатель. Корпус сделан из легированной нержавеющей стали, поэтому горелка хорошо переносит высокие температуры и не боится коррозии, и ощущается достаточно надежной даже при активном использовании на природе. Мощности горелки вполне хватает для быстрого кипячения воды и приготовления еды на небольшую группу, примерно до 4-5 человек. Диаметр горелки увеличены до 65 мм, поэтому тепло распределяется более равномерно и посуда прогревается лучше. Есть встроенный пьезоподжиг, не нужно постоянно носить зажигалку или спички, и горелка запускается нажатием кнопки. Также предусмотрена двухуровневая система защиты от задувания пламени. Расход топлива составляет около 140 граммов в час, и для такой мощности вполне экономичный показатель. Горелка работает с резьбовыми газовыми баллонами, через переходник можно подключить и цангу. Максимальная нагрузка до 5 кг, поэтому на нее спокойно можно ставить котелки, кастрюли среднего размера. В комплекте, как вы уже заметили, идет пластиковый кейс для хранения и перевозки. Маленький костерок — очень удачная туристическая горелка для походов, рыбалки, кемпинга и любых выездов на природу, где будут важны именно компактность и надежность.